ГБУ-СОЖ, село Кабановка. Афанасьева Любовь Владимировна, учитель музыки. Марина Цветаева. Итог дня. Ах, какая усталость под вечер! Недовольство собою и миром, и всем. Слишком много я им улыбалась при встрече. Улыбалась, не зная зачем. Слишком много вопросов без жажды за ответ заплатить возлиянием слез. Говорили, гадали, и каждый неизвестность с собою унес. Слишком много потупленных взоров, слишком много ненужных бесед в терему, вышивание бисером слишком ненужных узоров. Вот гирлянда, вот ангел. К чему? Ах, какая усталость! Как слабы наши лучшие сны! Как легка в обыденность ступень! Я могла бы уйти, я замкнуться могла бы. Я Христа предавала весь день.